Марина Шконда, директор Запорізького обласного центру патріотичного виховання в гостях у молодіжного порталу, тому що зовсім зовсім скоро наступного тижня буквально відбудеться фінал обласного конкурсу спадщина. Ну і тому з цієї теми будемо говорити. Добрий день, Марина. Слухайте, от я прочитав така от тему вашого фіналу цьогорічного, цього, цьогорічного конкурсу. конкурсу а, «Виведення військ з Афганістану. Чому саме таку тему обирали? Ну, вообще, этот конкурс проводится вот уже в течение 13 лет на территории всей Запорожской области. Сама структура конкурсу, обязательно ожидается участие молодежи в районных турах конкурса, потом зональный этап отборочный и в итоге финал, который у нас в этом году пройдет 24 апреля. Традиционно мы его проводим совместно с театром имени Магара. Для того, чтобы участники со всей области, в том числе молодежь из отдаленных районов нашей области, могла себя почувствовать настоящими артистами на сцене, самой лучшей сцене Запорожской области, на сцене театра имени Магара. Почему тема Афганистана? В этом году исполняется ровно 25 лет со дня выведения войск с территории Республики Афганистан. И этот год объявлен указом президента Украины годом, роком вшанувания участников и ветеранов в локальных вин. Именно этой теме мы посвящаем тематику военно-патриотической песни, которая будет представлена в финале этого года областного конкурса. 18 номерами, то есть 18 номеров Будет так или иначе касаться тематики э, Локальных войн, тематики Великой Отечественной войны Тематики военной патриотики Однако у нас есть еще одна тема В этом году которую... Указом президента <связываем> <связываем> Нет, это скорее не указом президента Это, наверное, и желание души И э, все-таки 200-летие Со дня рождения Тараса Григорьевича Шевченко Эта дата э, Достаточно э, важна Для того, чтобы ей посвящать все в том числе и военной патриотики, потому что Тарас Григорьевич Шевченко был неоднозначной личностью. И э, тематика, номинация нашего конкурса «Современная патриотическая песня» как раз рассматривала э, вариации на тему Шевченко. Также многие украинские народные песни также созданы народом на основе творчества Тараса Григорьевича. И это мы услышим в финале нашего конкурса. Но не только спевают. На конкурсе с Пачино еще танцуют, как да. я знаю. Да, в этом году у нас в конкурсе, в финале конкурса очень широко будет представлена хореография. И хореографию мы будем оценивать в двух категориях. То есть мы будем оценивать современную хореографию патриотической тематики и украинскую народную хореографию. То есть мы увидим различные варианты народного танца, а также различную тему, выраженную современным хореографическим искусством. Темы очень яркие. Это темы, связанные с войной, темы, связанные с памятью. Это я по современной хореографии. Также темы, связанные с народными традициями и обычаями. Прекрасный номер представила на зональном туре Мелитопольская команда, которая будет в финале Мелитопольский театр танца, юность, который предоставил хореографическую композицию Ночь накануне Рождества. Тут можно вспомнить и Гоголя, и его творчество, потому что мы на сцене увидели полную постановку Гоголевского. Слушайте, а вот мне интересно масштабы отбора, сколько всего участников было, где проводились відбіркові? ну так хотя бы орієнтовно. Значит, районные туры прошли практически во всех районах Запорожской области. Как известно, у нас их 24, плюс города областного значения. Районные туры были проведены везде. После этого победители районных туров приняли участие в зональных турах. Зональные туры в этом году были организованы в городе Мелитополе, в Бердянске, в Пологах, в Васильевке и в городе Запорожье. Разные зональные туры принимали абсолютно разное количество коллективов. В среднем это было около 50-60 творческих коллективов на, на каждом зональном туре. Однако город Запорожье порадовал тем, что жюри имело возможность просмотреть за один день 107 номеров как хореографического жанра, так и вокального жанра. Во всех номинациях... Как вы это все вытримали просто? Скажу вам честно, жюри это выдержало с большим трудом. Все Получили максимум удовольствия, потому что ну, вот у нас сейчас есть много талант-шоу, угу. на которых мы смотрим как номера высокого качества, так и номера, э, которые, ну, скажем, сомнительного качества, которые вызывают смех, э, разнообразные эмоции. Вот жюри имела возможность получить как эмоции от эстетического наслаждения до э, эмоций, связанных со смехом, с юмором. А и... все-таки, я сподеваюсь, что талановытых, действительно талановытых было больше. Стоит отметить, что действительно талантливых, очень ярких было гораздо больше, даже чем тех, которые попали в финал. Потому что, ну, будь наша воля, и могли бы мы составить концертную программу на несколько часов больше, мы бы ее составили все-таки где-то из 50 номеров, которые так или иначе запомнились всем членам жюри. Однако в этом году в финале у нас 26 конкурсных номеров. Это и хореография, и вокал, и современная украинская народная песня, и современная песня, и народная песня, и военно-патриотическая песня. То есть 26 номеров, каждый из тех, номерів має отримати певну нагороду в певній номінації. Ви спробували розділити всіх за категоріями. Да, мы разбили всіх по категориям, всі имеют свої номінації, но і в этой номінації во время финала тоже наши учасники будуть сражаться за первое, второе и третье место, а также все 26 коллективов имеют возможность получить гран-при нашего конкурса. На вашу думку, враховуючи сьогоднішню там, ситуацію да, із патріотичним вихованням, і з українським талантом, український е, гран-прі може отримати хто? Хто повинен і якими якостями володіти для того, аби отримати гран-прі на конкурсі спадщина, на конкурсі патріотичного власне виховання спадщина? Я поняла ваш вопрос, Конечно, С каждым годом требования немножечко меняются, и они все-таки связаны с требованием сегодняшнего дня. Во-первых, это должно быть высоко, высокий уровень мастерства хореографического, вокального, то есть умение владеть своим голосом, своим телом и владеть им в совершенстве. Но, может быть, даже не это важно, а наиболее важным качеством имеет донесение эмоций и умение артиста разбудить подобные эмоции у зрителей. Зрителей все-таки театр имени Магара может принять около 700 зрителей – и поэтому очень бы хотелось, чтобы каждый артист, который стоял на сцене, разбудил э, вот это э, умение сопереживать истории, умение переживать историю вместе с исполнителем, умение восхищаться народным искусством, умение восхищаться фольклором, чтобы каждый зритель мог пропустить через себя. И тогда мы будем считать, что цель нашего мероприятия все-таки достигнута. Ну и то, их кому вдастся смусит их глядача плакать и смеяться сейчас конкурсу с Патчина, то и отримую властный гран-при. По мнению жюри, именно этот человек и получает гран-при. В 99% случаев мнение зала полностью совпадает с мнением жюри. И когда зритель выходит из зала и сообщает, боже, какой был замечательный, прекрасный номер, вот какого-то конкретного исполнителя. Чаще всего во время награждения именно эта фамилия произносится последней, когда человек получает статуэтку Гран-при и соответствующий диплом. То есть глядач должен пройти 24 квітня для того, чтобы принаймні поддержать своего конкурсанта? Конечно же, однозначно будут и болельщики своих коллективов, родители, друзья, те люди, которые учатся вместе с исполнителями в ВУЗ. Также мы приглашаем студентов Запорожья, приглашаем и ветеранские организации в том числе. В этом году у нас отдельный ряд как раз посвящен тематике 25-летия выведения войск из Афганистана. Отдельный ряд самых почетных зрителей это у нас будут участники вокальных войн. И надеемся, что все получат удовольствие от финального конца. А сколько вообще будет нагород? То есть там же не одна будет гран-при. Ну, сколько категорий? Категорий, да. ну там же разные Значит, будут. у нас в этом году шесть категорий. Категория номер один – современная патриотическая песня. В этом году я очень горда тем, что у нас появилась наконец-то новая тематика. У нас будут песни в рок-вариации, в рэп-вариации. И я думаю, что это может принести удовольствие именно тому молодому зрителю, который придет к нам на мероприятие. То есть это творчество патриотического направления, но имеющая уже несколько иную жанровую окраску, которая будет интересна нам, молодому поколению и э, учащейся студенческой и молодежи жюри, и жюри в том будет. числе. Вот, значит, кроме современной патриотической песни, это украинская народная песня, там тоже ребята могут получить первое, второе, третье место в номинации. Это военно патриотическая песня, номинации тоже в номинациях первое, второе, третье место. Также первое, второе, третье место получают в номинации хореография украинская народная, хореография современная. И, угу. и последняя номинация, да, это сам, да, и последняя номинация, которая бы хотелось сказать отдельно, особенно для тех зрителей, которые творят, которые чувствуют потребность свои эмоции, свои чувства, свои душевные порывы направить именно в музыку. Это номинация, связанная с авторской патриотической песней. В этом году сам жанр у нас представляется довольно-таки редкий, он у нас не настолько часто проявляется на этом конкурсе, но я думаю, что события последнего года, которые мы наблюдаем вокруг страны, прежде всего разбудят творцов, потому что Любые эмоциональные перепады в стране будят творцов для созидания чего-то нового. И в этом году отчасти по заказу, отчасти по просьбе, отчасти по велению души родилась один из номеров, который будет номинироваться в авторской патриотической песне, которую мы уже сейчас позиционируем как новосозданный гимн этого конкурса, гимн конкурса «Спадщина». Бывшая сотрудница нашего центра, которая вместе с тем является одним из запорожских поэтов, по нашей просьбе в течение года очень долго думала, чтобы каким бы образом в творчестве можно было выразить мысль об этом конкурсе. Она написала стихи, и э, талантливая запорожская исполнительница эстрадных песен написала к ней музыку Анна Носенко, автор музыки э, Владимир Евгений Артемьев, автор аранжировки. И у нас появилась э, совершенно неожидаемая песня, мы ее как бы даже не предвиділи, що вона буде настолько ярка і насколька красива, і ми її використовуємо в прологі нашого конкурсу. Угу. Останнє запитання. Конкурс спадщина вам власне дістався у спадщину від попереднього директора центру центру патріотичного виховання молоді? Для вас что изменилось, а чи вы сами изменили то, что вам досталось, ну, на вашу думку? Ну, скажем так, он не настолько попал мне в спадщину, потому что я долгое время работала в этом центре, рядовым специалистом, заведующим сектором, заместителем директора, mm -hmm. то есть я выросла в этом центре, он тоже нам достался в наследство. С тех пор, как он нам достался в наследство, и я считаю, мне немножечко еще в те времена, когда я была специалистом центра, мы расширили его географию, немножечко изменили формат в этом году ну вот единственное наверное такое новаторство мы все-таки попытались сделать небольшой легкий акцент именно на современное направление О, в, номина... было, в номинации это, да? современной патриотической песни то есть в этом году вот рок у нас появился впервые рэп у нас появляется впервые и я надеюсь вот эти вот движения возможно будут чаще презентоваться именно в нашем конкурсе тем более что некоторые участники нашего конкурса уже сейчас бывшие участники конкурса 8 9 10 12 годов появились уже и на экранах центрального телевидения нам весьма приятно наблюдать за их творческим развитием и я надеюсь что участники этого года также будут звездами всего Українського і я надіюсь, мирового масштабу. Дякую за те, що завітали 24 квітня. Сподіваюся, що буде повна зала. Все ж таки, зала Магара дійсно дуже велика, і вся та зала буде захватом дивитися на сцену конкурсу патріотичного виховання спадщина. Хай вам щастить з вами. Маємо попрощатися усього найкращого. Ну і глядачам нагадуємо, що протягом наступних 20 хвилин в ефірі телеканалу Зет на вас чекає чергова частина телесеріалу Життя як життя соціальна. Драма, яка декого можливо змусить замислитися, після того знову гості, знову рубрики, музика і розіграші, тому далеко не йдіть.